Здорово! Сегодня я обучу вас очень эффектному фокусу с картами, который называется «Французский поцелуй» или «French Kiss». Очень эффектный фокус и он не новинка. Он был известен еще 2-3 года назад. Его еще хорошо представили русский сайт по продаже фокусом. Но вот неделю-две назад вышел на очень знаменитом сайте Теория 11 этот фокус, и они его продают платно. Не знаю, почему это так случилось. Этот фокус можно было узнать уже в интернете 2-3 года назад, и вдруг один из самых лучших сайтов по фокусам выпускает этот как бы фокус демонстрирует еще и продает возможно это было связано с тем что один из самых знаменитых сайтов в россии по продаже фокусов на протяжении долгого времени брал из теории 11 фокуса и от себя продавал возможно теория об этом узнала и как э, такое санкция Взяли этот фокус и продают теперь от себя. Это есть такая вариация. Я утверждать точно не могу, но фокус действительно класс. Я в описании скину ссылку на демонстрацию этого фокуса. Ну а давайте сейчас мы обучимся. Эффект действительно убийственный. Все подписывается зрителям. Вы подписываете свою карту, зритель подписывает свою карту. И что происходит? У вас карты из одного рта перемещаются в другой. Но, как понятно, французские поцелуи вы будете целоваться с девушкой. И, конечно же, стандарт, это всегда так происходит, парень показывает девушке этот фокус. Можно как знакомство, может, можно как просто представление эффекта, но, сразу говорю, фокус очень простой и реально эффектный. Итак, нам понадобится маркер и обычная колода карт. Итак, поехали мы должны заранее подготовить две одинаковые карты. Я взял две тройки черви. Колоду мы перетасовываем, она нам порядок ее не важен вообще. Первое, что нам нужно, нам нужно подготовить заранее одну карту с подписью. Берем маркер и делаем какую-нибудь очень примитивную подпись. Ну вот давайте, к примеру, мы кладем два сердечка вниз и давайте вот такую вот подпись сердечкам и за корлючка эту карту что мы с ней сделаем одну не трогаем одну мы подписываем подписанную карту мы кладем под низ чистую карту мы кладем сверху теперь смотрите мы просим зрителя выбрать абсолютно любую карту ну вот к примеру давайте он выбирает вот это вот. Но мы ее не показываем сразу, а кладем под низ, поскольку мы закрываем карту с подписью. Мы все содвигаем и снимаем дабл. Даем зрителю подписать эту карту. Можно дать в этом моменте подписать, можно ее положить вот таким вот образом даблом сверху и дать подписать. Но, к примеру, давайте зритель берет и подписывает ее так, как это он хочет примеру, так. Мы даем карте просохнуть и переворачиваем, как мы понимаем, дабл. То есть мы уже одну карту с подписью отдаем зрителю. Мы переворачиваем и сгибаем пополам. Но ну, понятно, мы уже сгибаем свою карту. Согнули разок, промяли. И согнули второй разок, аналогично промяли. И теперь вот такой вот у нас сверток мы должны отдать девушке. Но мы должны аккуратно объяснить, чтобы просто ну, не выставить ее э, неловкое положение. То есть фразы ⁇ Сейчас я должна взять, взять в зубы эту карту ⁇ или ⁇ Возьми в рот эту карту ⁇ это мы откидываем. Мы должны спокойно объяснить, что ⁇ Сделай зубки вот так ⁇ и закуси эту карту просто так вот немножко ее схвати. Все. Берем мы якобы свою карту и подснимаем дабл. Понятно, карта зрителя у нас уже сверху. У зрителя карта наша. Мы снимаем дабл и показываем тройка черви. И мы помним нашу подпись от одной части до нижней и за корлючка. Все. Даже если это будет подпись не одинаковая, а она сейчас я вам покажу, ну совсем не одинаковая вышла, то при реальном показе зритель этого не заметит. Это я вам гарантирую точно. Поскольку если взять видео, можно момент снять, когда я подписывал карту, и можно взять момент, когда я подписал уже вторую карту, то, конечно, все будет разное. Когда зритель же это смотрит в реальном времени, то такой возможности перемотать время назад и посмотреть карту у него нет. Поэтому приблизительно одинаково подписываем и переворачиваем дабл. Теперь мы уже сминаем наша карта подписанная вот здесь вот. Мы берем уже карту зрителя и сгибаем ее пополам. Потом еще пополам. И это уже берем к себе в зубы. Получается, вот зрителя карта, вот наша карта. И как в оригинале действует? Вы берете девушку за руки, если она такое позволяет. Далее вы берете и не говорите, не бойся, сейчас будет немножко приятно. И вот так вот картами, если делается оригинал, вы немножко делаете и все. Больше ничего вам не нужно делать. Вы говорите, ты что-то почувствовала, ну там, как она уже ответит. Но она открывает. То, что было у нее в зубах, это ваша карта. А у вас у фокусника уже карта зрителя с его подписью. Нереально крутой эффект, единственный минус, если вы будете показывать этот фокус одноразовый. Ну а если много так подряд наштамповать одинаковых карт, можно это показать фокус и два раза, то и три раза в разных местах и с разными девушками. Вот такой вот, ребята, фокус, очень крутой. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайки, вступайте в группу ВКонтакте и все такое. До новых встреч. Пока.